Здравствуйте, мои дорогие друзья, мои подписчики, гости моего канала. Приветствую вас на своем канале Анжела Magic. И сегодня у нас рубрика «Сам себе целитель». Сегодня я хочу с вами поговорить именно о здоровье. Здоровье нужно каждому. И сегодня у нас такая тема будет именно весеннего характера. Мы сейчас можем очень все простывать быстро, болеть. Это грипп и ангина, кашель, все, что с этим связано. Вообще, если человек захворал, очень полезно ему нужно будет положить под кровать нечетное количество желудей. Там 7, 9, 11, 3, конечно, маловато. И эти желуди, они должны продержать под кроватью 40 дней. После этого их нужно сжигать. Человек начнет более себя лучше чувствовать, выздоравливать. Ведь что такое желудь? Это семя от дуба. Дерево дуб, оно очень крепкое, мощное, как все это знают. Так что воспользуйтесь этим советом. Желуди очень-очень хорошо помогут. А теперь мы поговорим о простуде. Что делать, если человек простыл? Очень хорошо поможет вода. На полстакана воды налейте 5 капель йода. Выпейте ее, и вам станет очень даже хорошо. Особенно эта водичка очень поможет, у вас кашля не будет. Будет меньше, намного меньше. У кого ангина, тому может помочь именно носить бусы из янтаря. Я вам сейчас покажу. Вот у меня есть такой янтарь, вот желтый. Это могут быть бусы, да. Ну а если это мужчина, как же он может одеть бусы, а у него ангина прям невыносимая. Янтарь — это смола. Вот этот янтарь, он не обработан. Это настоящий янтарь. Это уже прошел обработку. Так вот, лучше, конечно, вот этот янтарь и потереть им горлышко. Вам намного станет легче. Только после процедуры этой, можно и привязать горлышку, когда болит, вставить туда. После этой процедуры надо камень обязательно почистить, помыть его. Я думаю, вам обязательно это поможет. Если у кого есть кашель, то обязательно поможет такой вариант. Нужно взять маковое семя, вот это вот наше, 2 ложки, чайные ложечки. Желательно можно постучать в ступке. Приобретите ступку, если у кого нет, то она нужна будет, это для трав. Народная медицина, она очень даже хороша, нежели химия. Так вот, возьмите 2 ложки раствора вот этого макового семени и налейте в стакан горячей воды. Заварите. Пусть отстоится, как водичка остынет, нужно процедить и пить. Кашель прекратится. Я вас уверяю, это из практикой очень вам поможет. На этом я пока заканчиваю. Будьте все здоровы. Подписывайтесь, кто не подписан. Жмите на колокольчик. Всем здоровья, большого. Будьте счастливы. Пока-пока.